Поток горячего воздуха через вентиляционную решетку на камине. Здесь получается поддув вот между камином. И здесь поддув. Приток холодного воздуха. Там, соответственно, выход теплого воздуха. На расстоянии 50 сантиметров погасает спичка, сразу гаснет. Короб чуть-чуть, практически не холодный. Вот вентиляционная решеточка. Там получается жарко. Нормальная температура. Чугунная топка, чугунная короб. Так, облицовка тоже у нас получается. Бетонная какая-то, непонятно, тяжеленная вообще. Вот так выполняет свою функцию на оценку 4 с плюсом. Ну, видите, сейчас.